Так, машина BAT F3. Гремят задние колодки. Снимаем суппорт, тормозной диск. А внутри колодки наручник. Где это? А гремит вот эта вот пластиночка, которая вверху стоит между колодками. Надо всего лишь вот этот усик подогнуть у пружинки вперед, чтобы он ее держал в распор, и развести нормально эксцентрики. И вот этого громыхания не будет.